Добрый вечер. Сегодня 31 декабря. Это 673-й день аннексии Крыма. Вы смотрите итоговый выпуск новостей о том, каким увидели этот год журналисты телеканала АТР. В Крыму продолжается судилище по делу 26 февраля. Второй приговор вынесен. 30-летнего Талята Юнусова признали виновным в участии в массовых беспорядках и наказали 3,5 годами лишения свободы условно. По делу остальных фигурантов прошло только первое заседание. На скамье подсудимых 6 крымских татар и ни одного участника пророссийского митинга. 26 февраля прошлого года под стенами крымского парламента прошли сразу 2 митинга. Крымские татары отстаивали территориальную целостность Украины. Сторонники Аксенова требовали присоединения Крыма к России. В результате давки погибли 2 человека из лагеря нынешнего главы аннексированного Крыма, которых, скорее всего, задавили свои же. Однако вину возлагают на крымских татар. 3 фигуранта этого дела – Ахтем Чийгоз, Али Асанов, Мустафа Дегрменджи – решение суда ждали в застенках ФСБ. В изоляции также находятся фигуранты по так называемому делу Хизбут Тахрир. Их обвиняют в терроризме. Пропажи крымских татар стали частым явлением на полуострове. За последние несколько месяцев пропали еще 3 человека. Подробнее в нашем сюжете. 3,5 года условно за участие в митинге за территориальную целостность Украины. Такое решение Центральный районный суд российской администрации Крыма вынес в отношении 30-летнего Талята Юнусова. Его обвинили в участии в массовых беспорядках. Дела остальных фигурантов начал рассматривать Российский Верховный суд Крыма. Родственников и друзей подсудимых в зал заседания без скандала не пустили, ссылаясь на отсутствие свободных мест. По словам присутствующих, места были заняты пострадавшими. На скамье подсудимых ни одного участника пророссийского митинга. По данным следствия, якобы от рук 8 участников дела 26 февраля крымских татар пострадали аж 79 человек, сторонников Аксенова. Поделить, если 79 на 8, получается где-то по 9 с копейками человека на одного крымского татарина. Именно поэтому на своей странице в Facebook я восхитился силой крымских татар, физической и моральной, и духовной. Естественно, это все шутки. На самом деле, когда находишься в зале суда, то далеко не до шуток, ты понимаешь вообще всю абсурдность. Адвокат Ахтема Чийгоза Александр Лисовой потребовал прекращения уголовного производства, так как данные события происходили на территории Украины и, соответственно, не могут рассматриваться российским судом. Однако коллегия судей данное ходатайство отклонила. Суд также отказался изменять меру пресечения подсудимым на более мягкую, не связанную с лишением свободы. События, происшествий, действий, которые имели место 26 февраля 2014 года за пределами в указанный день Российской Федерации, не могут применяться нормы и осуществляться уголовное преследование по законодательству Российской Федерации. Аресты крымских татар, участвующих в митинге 26 февраля, начались спустя почти год. Первым под прицел российских силовиков по так называемому делу 26 февраля попал зампредседателя Меджлиса Ахтем Чийгоз. 29 января этого года его пригласили в ФСБ на частную беседу, однако оттуда Чийгоз уже не вышел, его там же арестовали. Вечером же Киевский районный суд избрал ему меру пресечения – содержание под стражей. А с утра в дом к Ахтему Чийгозу нагрянули с обыском. Его обвиняют в организации массовых беспорядков под стенами крымского парламента и смерти 2 людей. Последствиями данного преступления есть 2 человеческие жертвы – это смерти, и телесное повреждение средней степени тяжести, а также в ходе предварительного следствия может быть установлены еще и другие последствия. Не дожидаясь завершения срока содержания под стражей, следователь не раз в суде требовал продления срока изоляции Чийгоза. Причина стандартная. Якобы зампред Меджлиса, будучи на свободе, сможет влиять на свидетелей, следователей или же вовсе может скрыться. Сегодня одним из доводов того, что меня и других держат в заключении, служит просто личное мнение следователя и работников прокуратуры. Каким образом нам защищаться? Как вам доказать, что у меня 4 детей, 4 внуков, у меня старые родители, которые уже, так сказать, на пути Аллаха? Как мне вам доказать, что я мог 100 раз уехать, я не уезжал? Когда мне говорили, уезжай, мы тебя арестуем, потому что ты здесь не угоден.
а я все равно оставался у себя дома. Свой 51-й день рождения Ахтем Чийгоз встретил в Симферопольском СИЗО. По делу Ахтема Чийгоза Следственный комитет России собрал 24 тома дела и 47 гигабайтов видео. На ознакомление суд дал всего 10 дней. Обвиняемые и защита успели ознакомиться лишь с 10 томами дела. Фактически нам не дают изучить материалы дела и видеоматериалы досконально, подготовить ходатайство, да, по ним и жалобы, вот, и, собственно, выработать линию защиты по этому поводу. 26 февраля прошлого года более 10 тысяч проукраинских активистов, в основном крымские татары, вышли под стены крымского парламента. Требовали отменить сессию, на которой депутаты планировали рассмотреть вопрос о присоединении Крыма к России. В то же время нынешний глава российской администрации Крыма Сергей Аксенов, тогда еще лидер русского единства, вывел несколько тысяч своих соратников, чтобы заставить депутатов рассмотреть вопрос о проведении референдума. В давке между протестующими погибли 2 участника пророссийского митинга, которых, скорее всего, задавили свои же сторонники в толпе. Но российские силовики в гибели людей обвиняют находящегося под стражей Ахтема Чийгоза. Но Сергей Аксенов, который был председателем общественно-политической организации «Русское единство» в тот период, он на то же время, на тот же час, в тот же день тоже собрал свою политическую организацию или свою политическую силу в этом же месте в тот же час. Вот это и была самая большая провокация, потому что если бы не было другой политической силы на одной и той же площади в то же самое время, ничего бы не произошло. Российские силовики Ахтема Чийгоза назначают основным зачинщиком беспорядков. Однако на видео, которое есть в свободном доступе в интернете, видно, как Чийгоз, наоборот, пытается удержать толпу. Заместителю председателя Меджлиса грозит до 15 лет тюремного заключения. Родные Чийгоза на оправдательный приговор и освобождение из-под ареста не рассчитывают. Как заказали, как хотят, так и закончится. Он знает свою правду, у него есть свою правоту, вот так, скорее всего, да? Поэтому, безусловно, сломать его, те, кто очень хорошо его знает, они понимают, что его сломать невозможно. В данный момент мой сын пострадал за то, что он любит свою родину и свой народ. Никому ничего плохого он не сделал. Еще один фигурант дела 26 февраля Искендер Кантемиров. Он был задержан и по решению суда помещен в СИЗО 7 февраля. Его обвиняют в участии в массовых беспорядках. Кантемирову грозит до 8 лет лишения свободы. 6 апреля после ходатайства ему изменили меру пресечения на более мягкую. Выпустили под поручительство председателя Сакского регионального Меджлиса Искендера Белялова. Следующим по этому же делу с такими же обвинениями был задержан и отправлен в следственный изолятор и 30-летний житель Красногвардейского района Талят Юнусов. Его задержали 11 марта, но впоследствии его освободили под поручительство того же Белялова. 28 декабря Центральный районный суд Симферополя присудил ему 3,5 года условно. Я 2 месяца не виделся со своей семьей, с дочерью, женой, мамой, отцом. Мне не давали такой возможности. Сейчас все хорошо. Али Асанов стал 4-м, кого арестовали за участие в митинге под стенами Верховной Рады Крыма. 15 апреля 2015 года его схватили возле дома в селе Урожайное Советского района и взяли под арест. Приехали и один сразу позвали, руку наручник, вот, если вы видели, там уже такой резиновый сапогах, он управлялся. Асанов – отец 4 малолетних детей. Младший родился, когда Али уже был под стражей. Суд уже в который раз отклоняет апелляцию Асанова и его адвоката на изменение ему меры пресечения. По словам родственников, следователи предлагали Али дать показания на Ахтема Чийгоза в обмен на освобождение до суда. Просит от него, что он туда сказал, чтобы он туда поехал за деньги, творить беспорядки, одним словом. И вот определенные люди это организовали. А он
он категорически отказывается, потому что это все неправда. 30-летний Эскендер Эмирвалиев – пятый фигурант дела 26 февраля. Киевский районный суд Симферополя арестовал его 13 марта. На следующий день в доме Эмирвалиева в селе Грушевка Судакского региона вооруженные люди в масках провели обыск. Сейчас Эскендер Эмирвалиев отпущен под поручительство и ждет решения суда на свободе. Жертвой карательной операции 26 февраля стал и оператор телеканала АТР Эскендер Небиев. Прокуратура его дело вывела в отдельное производство. 12 октября суд приговорил его к 2,5 годам лишения свободы условно. Адвокат Небиева посоветовал ему признать вину, считая этот вариант наиболее приемлемым в сложившейся ситуации. Эскендера признали виновным, но суд согласился с доводами защиты, что его наказание, исправление возможно без реальной изоляции от общества. То есть наказание условное. Вот. Ну, суд учел там целый ряд смягчающих обстоятельств. Эскендер первый дал признательные показания. Опять же, чтобы не допускать никаких кривотолков, спекуляций, Эскендер признал вину в отношении себя. Под следствием оказался и 25-летний борец Арсен Юнусов. Суд не стал применять в отношении него меру пресечения, связанную с лишением свободы. Решение суда он ждет на свободе. Последним на сегодняшний день арестованным по делу о массовых столкновениях у здания Крымского парламента 26 февраля стал Мустафа Дегирменджи. С автоматами вытаскивают сына меня с машины, я выбегаю с той стороны. Что вы делаете? Они ему бьют по коленям палкой, прикладывают его к капоту, значит, начинают его там обыскивать. Я кричу, в чем дело, они, значит, мне дают постановление в руки о задержании. Я говорю, на каком основании? Мне один из этих следователей говорит, что типа он преступник. Я говорю, в чем его преступность? Он мне говорит, в том, что он участвовал, значит, на митинге 26 февраля. Мустафа Дегирменджи, 26, он житель Грушевки Судакского региона. По словам Мустафы, следователи предлагают ему признать свою вину и дать ложные показания на других участников дела 26 февраля, в частности против Ахтема Чайгоза. Следствие мне говорит, представь вину и поедешь домой. Это так получается, что если я даже не виновен, там кто-то домой поеду, так получается, как я например, оцениваю как давление. Первых дней требовали, чтобы он признался в том, что он не совершил, и чтобы дал показания против определенных лиц, против Чайгоза. Мустафа находится под стражей с 7 мая 2015 года. В середине ноября Киевский районный суд Симферополя в очередной раз продлил ему арест, на этот раз уже на 3 месяца, до 19 февраля следующего года. Какие следственные действия будут делаться в течение 3 месяцев, мне абсолютно непонятно, потому что он уже ознакомился с материалами дела. Что конкретно можно делать еще 3 месяца, я не знаю. Чем это мотивировано будет судом, что это там будет написано, остается лишь только догадываться. В Меджлисе дело называют политическим заказом, а всех задержанных узниками российского правосудия. Мы считаем, что все, кто сидел по 26 февраля и кто находится на данный момент, это фактически политические заключенные. Почему? Потому что дело 26 февраля, оно сфабриковано абсолютно по политическим мотивам. Дело как бы пошло несколько своим чередом и стали привлекать других людей с целью создать, во-первых, правдоподобность того, что пытается всему миру предъявить следствие, ну и для того, чтобы найти дополнительные рычаги воздействия на того же Ахтема Чайгоза. 4 крымских татар Руслана Зейтулаева, Нури Примова, Рустема Ваитова и Фирата Сейфулаева обвиняют в участии в Хизбут Тахрир, партии, деятельность которой на территории России признана террористической. 3 задержали 23 января 2015 года. Они жители села Орлиное Севастопольского региона. Сейфулаева арестовали в начале апреля. Эта статья касается организации, либо участия в террористической организации.
которые запрещены на территории Российской Федерации. Перечислялись очень много организаций, которые Россия признала террористическими, в том числе и Хизб ут-Тахрир. Да, и именно участие организации ячейки, именно в этой организации, да, обвиняют этих задержанных лиц. Жена задержанного Руслана Зейтулаева рассказывает, их семья верующая. Они совершают пятикратный намаз, поклонение Аллаху. Однако заявляет, к какой-либо террористической организации их семья отношения не имеет. Сейчас жена одна растит 3 малолетних детей. А младшенькая, она даже не помнит уже его лица. Я недавно показала фотографию егошнюю, ну, вот которую я вам сегодня показала, а она даже не узнала. Меня узнала, получается, а отца нет. Среди задержанных в тот день оказался житель Орлинова Нурий Примов, ему 38 лет, и 28-летний Рустем Ваитов, житель соседнего села. 4-го фигуранта дела Хизб ут-Тахрир задержали спустя 3 месяца. Мать Нурии Примова Раиса вспоминает, ее сын религией увлекся совсем недавно. Он начал изучать основы ислама и посещал пятничные молитвы в мечети. Изучал, да, как, что делать правильно, что ему нравилось, что должны соблюдать, нельзя грешить, нельзя никого обижать. Это мировая религия, никому ничего плохого она не несет. Обвиняют, типа, терроризм. Какой терроризм? Человек дом строит, жилье, жениться хотел. По словам члена контактной группы по защите прав человека в Крыму Абдуришита Джипарова, задержание – это попытка запугать мусульман и внушить остальным крымчанам, что мусульмане представляют опасность для окружающих. Запугать, чтобы все жили в страхе, в отчаянии. Вот. И хотят из нас, видимо, сделать каких-то так радикальных исламистов, террористов, чтобы облачить нас в эту вот форму, чтобы вот дать нам такой вот как бы такой окрас, чтобы потом всем говорить, кто как-то с нами солидарен, вот, дескать, вы за них, а вот смотрите, что они вытворяют. Вот мы начали очаги напряженности, исламисты, террористы там и что угодно. Еще одно дело, которое на протяжении года рассматривали российские суды Крыма – дело 3 мая. Его еще называют армянским делом. Тогда несколько тысяч крымских татар выехали к административной границе Крыма, чтобы встретить лидера народа Мустафу Джемилева, которого российские власти объявили персоной нон-грата. Путь им преградили бывшие бойцы украинского Беркута. Между ними и протестующими произошли столкновения. Люди в форме на то время еще не имели статуса силовиков, однако участников акции обвинили в применении насилия против сотрудников правоохранительных органов. Двух активистов Таира Смедляева и Эдема Усманова российский суд приговорил к 2 годам условно. Эдему Эбулисову назначили штраф 40 тысяч рублей. Самый длительный срок получил Муса Абкеримов – 4 года 4 месяца, тоже условно. 5-й фигурант этого дела Рустем Абдурахманов также наказан условным сроком, однако ни Меджлису, ни правозащитникам неизвестны подробности следствия и суда над ним. Более 100 человек по делу 3 мая получили штрафы от 10 до 40 тысяч рублей за перекрытие дорог в знак протеста против беспредела российских властей. Если бы предложили бы опять, сказали бы, вот поедешь туда навстречу, я бы поехал бы. Разговор нет, я бы поехал бы, потому что Мустафа Джемилев – это наш лидер. Как не поехать навстречу к нему? Это каждый должен сделать, крымский татарин. Поступить так. Ну, то, что произошло, то произошло. Осенью бесследно исчез житель пригорода Симферополя Мухтар Арисланов. По словам родных, его выкрали. Вели двое мужчин как бы в полицейской форме. Со стороны домов, там этажные дома, с этого переулка спустился микроавтобус серебристого цвета. Его закинули в этот автобус, сели и уехали в направлении города. Также бесследно уже в декабре этого года пропали 2 жителей Керчи – Руслан Ганиев и Орлен Терехов. В Меджлисе не исключают, их также могли похитить. Однако российские силовики основной версией исчезновения крымских татар называют участие пропавших в войне на Ближнем Востоке. Правоохранители думают, что они, как соблюдающие мусульмане, могли поддаться каким-то
вещам и отправиться на Ближний Восток. И у меня такое ощущение, что если они не будут найдены в ближайшее время, то эта версия будет доминирующей. О судьбе других пропавших крымских татар до сих пор ничего не известно. По данным Меджлиса, после аннексии Крыма на полуострове исчезло более 20 крымских татар, как активистов, так и людей, открыто не выступавших против оккупации Крыма. Работают следственные комитеты, якобы ищут. Но мы так поняли, они ничего не ищут, они наоборот подбирают хвосты, то есть они зачищают следы, мы так понимаем. Они не объясняют вообще ничего. Вот, на каком этапе следствия, там, что там они нашли, что там, абсолютно ничего. И как-то оказывает еще давление на потерпевших. Дело Ришата Аметова, крымско-татарского активиста, пропавшего в первые дни аннексии Крыма, а впоследствии найденного мертвым, до сих пор не расследовано. Аметов был похищен крымской самообороной с центральной площади Симферополя во время проведения одиночного пикета 3 марта прошлого года. Несмотря на то, что есть видеозапись, как его задерживает и увозит самооборона, подчинявшаяся Аксенову, Следственный комитет расследование уголовного дела приостановил. Родные уже не верят, что виновные в убийстве Ришата будут найдены при нынешней власти в Крыму. Шавкет Аматулаев, Заман, АТР. Более 100 дней продолжается гражданская блокада Крыма. За это время инициаторы добились прекращения поставок продовольствия на оккупированный полуостров. Вместе с тем, после подрыва опор линий электропередач неизвестными, активисты реализовали идею энергетической блокады. О том, как все начиналось, какие цели преследовали инициаторы и почему тема Крыма вновь вернулась в повестку дня, смотрите в сюжете. Оккупация Криму и відновлення територіальної цілісності української держави. Только мы стоим сейчас здесь уже как крымские татары, потому что ключ от Крыма у нас в руках. Оккупантів не годують, оккупантів блокують. С таким лозунгом в полдень 20 сентября одновременно на всех 3 пунктах пропуска в Херсонской области Чангар, Каланчак и Чаплынка началась бессрочная блокада Крыма. Инициатором выступил Меджлис крымско-татарского народа. Конечная цель – деоккупация Крыма. Инициаторы блокады выдвинули требования как к украинским, так и к российским властям. Ровно о 12. Жодної вантажівки, жодного вантажу. Лише пасажири, легковий автотранспорт. До Криму, из Крыму. Вообще-то это перекрытие должно было бы осуществляться государством, не нами. Теперь это просто будет шаг, направленный на то, чтобы государственные наши люди задумались над этим и быстро разработали закон, во-первых, об отмене так называемой свободной экономической зоны в Крыму и создании свободной экономической зоны на свободной территории Херсонской области. Акцию крымских татар поддержали представители добровольческих батальонов. К ней присоединились бойцы правого сектора, Азова, Донбасса, Айдара и батальона Херсон. Приехали представители Одесской самообороны и Киевского автомайдана. Но ядром акции стали крымские татары. Приехали отстоять за свой Крым. За наших стариков. И мы будем стараться до последнего это сделать. Чтобы была правда, что Крым был Крым с татары Украины, при составе Украины. Перекроем им вот этот фуры, там, питание. Это все они отдают, кормят российскую армию. А наши крымские татары и наш народ не умрет. Мы, кто живой остался после депортации, а сейчас они и мы это переживем. Активисты бетонными блоками перекрыли дороги для проезда грузовых автомобилей. К полудню на контрольном пункте Чангар со стороны материка не было ни одной машины. На остальных 2, Чаплынка и Каланчак, скопилось около 400 фур. Почались кримських татар, які на форах, і сказали: дорогі мої, є Житомир, є Одеса, є інші місця, у вас товар нормальний, там де картопля, де лук, де інше, повертайте і їжджайте на ті ринки. Все.
Через 2 дня грузовиков уже не было. Водители все же пытались объехать посты блокады, однако их ловили на переселочных дорогах и при попытках прорваться к таможенным постам. Хочу уточнити інформацію, ми бачили, як ви нас доганяли, сказали, що проїхала якась фура з помідорами. Ну да, ми підійшли, поговорили, вона поїхала. Вона з помідорами? Пояснили, да, вона зразу розвернулася, поїхала назад в Україну. Чангар, где располагался штаб, превратился в городок. Здесь установили даже сцену. По выходным проводили концерты для участников блокады. Акцию поддержали многие жители Украины. Активистам начали привозить продукты, теплые вещи, дрова. Думаю, примерно на месяц нам это хватит, потому что отсюда будет распределяться по остальным блокпостам эти дрова. Так что на ближайший месяц мы обеспечены. К зиме готовимся и к весне тоже готовимся. На 9-й день гражданской блокады Крыма была перекрыта железнодорожная ветка, по которой фирташевский «Титан» получал сырье с материковой Украины. Активисты на ведомственной ветке «Титана» установили противотанковый еж и бетонные блоки. Все эти 1,5 года, пока мы ведем войну, пока нас терзает Россия, агрессор, здесь успешно продолжал цвести и пахнуть фирташевский бизнес. Наконец мы добились того, чтобы этому бизнесу здесь хотя бы, в рамках этого завода «Титан», его заморозить. Крымско-татарская автономия. Таким видят Крым инициаторы блокады после возвращения полуострова в состав Украины. В начале октября в буферной зоне активисты установили 2 огромных бигборда. При выезде с Крыма надпись «Добро пожаловать в свободную Украину», а при въезде в Крым «Украина, крымско-татарская автономия, добро пожаловать». Активисты штаба гражданской блокады Крыма, что так нельзя. Нужно, чтобы люди, и входящие в Крым, и их выходящие из Крыма, должны были чувствовать то, что чувствуем мы. Вот то, что мы сделали, это мы написали, вот «Вас витает Вильна, Украина» с этой стороны, а с той стороны вот то, что так долго, 20 с лишним лет, наши крымско-татарские лидеры и наш весь крымско-татарский народ ждал де юре того, что мы здесь написали, но вот де-факто мы сейчас это уже сделали. Оккупантам постоянно напоминали, чей Крым. На пропускных пунктах Каланчак и Чангар в 10 метрах от российского пункта пропуска установили огромные флаги – крымско-татарский и украинский. Так, скажіть, от на таку висоту ви піднялися скільки метрів? Салам алейкум, слава Украине. Что я чувствую? Ну скоро, дай бог, в Симферополе будем иметь такие флаги. После того, как грузопоток был заблокирован, на блокпостах активисты принялись досматривать легковые автомобили. По данным участников акции, многие жители полуострова стали перевозить товары в багажниках своего авто. А что тут комментировать? Так все есть. А что? А что, непонятно, что ли? Откуда вы завезли? С Интая мы получили и везли. Я вот в Симферополе было 4 человека. Кто куда? Для того, чтобы продать. Продать, заработать денег. Говорили разное. Говорили, где-то пропускают, где-то можно договориться. Где-то нельзя договориться, ну как получится. То есть на свой страх и риск. Ну горький опыт не хочется больше. Первый и последний раз не знала, на что шла. Во время блокады милиция задержала депутата Севастопольского горсовета Владимира Галичева, голосовавшего за референдум о присоединении Крыма к России. А 6 октября на блокпосту Каланчак активисты задержали корректировщика огня, воевавшего на стороне сепаратистов. Его передали сотрудникам службы безопасности. Объясни, что это? Я не знаю. А кто знает? Это следы от того, что недавно стрелял. Это оставляют здесь люди приклад. Знаешь, да, что такое приклад? Я понимаю. Признались они в том, что один из них участвовал в подрыве вертолета в Антраците, то есть являлся корректировщиком, где погибло 15 людей. А другой признался в том, что
Он всячески содействовал сепаратистам, принимал их у себя в квартире, ну там и так далее и тому подобное. То есть назвал позывные, имена, фамилии тех людей, с которыми он работал. Все наши мероприятия в любом случае проведены совместно с сотрудниками СБУ. Еще в сентябре организаторы акции заявили, что вторым этапом блокады станет энергетическая. После повреждения неизвестными одной из опор линии электропередач Мелитополь-Джанкой активисты пытались блокировать ремонтные работы. Вот общественность, которая изъявила желание прибыть на место. Вот что мы можем сделать? Прекратите пока работу. Пока останавливался перекур. Звучало и то, что мы будем проводить энергетическую блокаду, а здесь раз так получилось, то нам не нужно никаких делать дополнительных действий. Ну что ж, раз провода лежат, значит мы приехали для того, чтобы, видимо, сам Господь так распорядился, что пора начинать и заниматься этим вопросом. 20 ноября неизвестные взорвали все 4 опоры линии электропередач, подающие электричество в Крым. Мелитополь-Джанкой и Каховка-Титан полностью вышли из строя, а Каховка-Островское и Каховка-Джанкой, несмотря на аварийное состояние, продолжали работать. На место происшествия приехали милиционеры, сотрудники СБУ и Укрэнерго, а также активисты блокады Крыма. В этот день командир штаба Ленур Ислямов объявил о начале энергетической блокады. Активисты установили возле опор палатки, сформировали дежурство и не позволили ремонтировать их. Мы обеспечили блокировку этих опор, для того, чтобы мирные граждане сюда не попали. Естественно, после того, как мы понимаем, что их отключать не собирается Укрэнерго, а собирается ремонтировать, так уже было не раз, мы это видели. Естественно, мы здесь будем делать блокаду. Вот ту блокаду гражданскую, энергоблокаду, которую мы обещали, вот эта энергоблокада вот с сегодняшнего дня, она начинает действовать. Слава Украине! 21 ноября между милицией и участниками акции по блокаде Крыма произошел конфликт при попытке ремонта ЛЭП. 70 вооруженных бойцов Национальной гвардии и батальона «Херсон» под руководством начальника департамента противодействия наркопреступности полиции Ильи Кивы штурмовали участников акции. Простой народ будет защищать Украину и Крым освобождать. А от этих, я смотрю, толка никакого нету. Поднимайтесь, люди. Умирать будем здесь. Они готовы умирать. За Украину, за Крым. События на Чонгаре вызвали массовый протест в Киеве. Возле администрации президента собрался стихийный митинг. Получается, Крым отдали России, да? Вы чё, пацаны, вы чё, вас все парами можно назвать, что ли? Оу. Ну ладно, все, слава Украине, ребята! Сейчас ты боевой командир, который в АТО пришел, привел Херсон, который с нами вместе здесь. Он и будет дальше защищать интересы. Когда вот мы и есть народ Украины, я мы знаю. и есть. Поэтому моя задача, и я вас и защищаю. Почему оружие в нашу сторону направили? В нашу сторону направили. Опор линии электропередач правоохранителям так и не удалось. Солдаты отошли назад. В ночь 21 на 22 ноября 2 поврежденные опоры, которые все еще продолжали работать, упали на землю. Крым оказался полностью обесточен. С прекращением подачи электроэнергии с Украины в Крыму был введен режим чрезвычайной ситуации и начались веерные отключения. Прекратили ходить троллейбусы, остановились крымские предприятия, а магазины и кафе стали закрываться в 8 вечера. Люди на полуострове массово скупали генераторы. Крым оказался совершенно не готов жить без украинской электроэнергии. Активисты в течение 2 недель препятствовали восстановлению опор, однако после политического давления, в том числе международных партнеров, 8 декабря Меджлис крымско-татарского народа согласился на подключение высоковольтной линии Каховка-Титан, которая обеспечивает электричеством часть жителей Херсонской области. В этот же день правый сектор заявил о том, что выходит из акции. Компромисс Меджлиса в правом секторе не поняли. Правий сектор відноситься до відновлення поставок електроенергії на Крим як до зради інтересів українського народу, української нації і зради Майдану, зради тих хлопців, які полягли за ту Україну у справжній війні. Правий сектор виходить з блокади, закінчує свою участь у
блокаді в форматі Кримського майдану. Ми перетворюємо свій формат. Я, як представник правого сектора, залишаюся в центральному штабі блокади. Ми виводимо наші військово-політичні підрозділи, відводимо своїх активістів на місця постійної дислокації по Україні. Згодом для підтримки Збройних сил України на кордоні, тобто 82-ї бригади, 79-ї, для підтримки активістів блокади, для підтримки центрального штабу, сюди будуть введені бойові підрозділи для того, щоб захищати честь, гідність, суверенітет українського народу і української держави. У нас нет иллюзий по поводу того, какой у нас политикум в Киеве. Мы понимаем, что там у нас небогато друзей, но мы также понимаем, что там стоит враг. И поэтому ссориться сейчас со всеми нашими внешними и внутренними партнерами, которые у нас есть, которые на сегодняшний день оказались под очень серьезным давлением. То есть это Франция, это Германия и даже уже Соединенные Штаты Америки. Давят в том числе и на президента, давят в том числе и на Мустафу Джемилева. Очень серьезно давят. Азов, Айдар и Автомайдан причин для выхода из акции не увидели. Они продолжали дежурство на блокпостах, а документы и багажники легковых автомобилей стала проверять милиция. – 16 декабря Кабинет министров принял постановление о запрете поставок товаров и услуг в Крым и из Крыма. Исключение сделали лишь для личных вещей и социально значимых продуктов. Я розпочну з надзвичайно важливого рішення. Це рішення уряду щодо обмеження постачання продукції, робіт, товарів і послуг до Автономної Республіки Крим, яка є українською територією і яка є тимчасово окупована Російською Федерацією. В начале декабря организаторы блокады заявили о формировании крымско-татарского батальона имени Номана Челебиджихана. Организаторы заявили, с 16 января акция продолжится в новом формате. Мы будем осуществлять то же самое, что мы осуществляли. Народный контроль, громадский контроль над движением товаров, но уже внутри прикордонной службы, уже находясь в законном поле, так скажем, с разрешения властей официально. Здесь будет у нас палатка Меджлиса, здесь отсюда будут осуществляться административные функции по поддержке крымских татар и всех украинцев, которые выезжают с Крыма. Ну и самая основная функция, которую мы здесь будем делать, в том числе, это мы будем создавать наш крымско-татарский батальон Номан Челебиджихана. Başlangıç olarak belki Milli İçişleri Bakanlığı tabi olacak. Ondan sonra ne kadar adamımız olacak, ne derecede becerikli olacağımız, ona göre sonra karar alacağız. Milli bu askeri birliği, milli dediğimiz ama onda mutlaka Kırım Tatar olmak şart değil. Yalnız onda birkaç usuller var. Orada içki olmayacak, ikincide yemek helal olacak. Orada işte papazlar yerine imamlar olacak. До Нового года депутаты так и не отменили закон о свободной экономической зоне Крым, а контракт на поставку электроэнергии в Крым по-прежнему составляется не публично. Предыдущий истекает 31 декабря. Как заявил председатель Меджлиса крымско-татарского народа Рифат Чубаров, если 1 января поставка электричества в Крым не будет прекращена, это будет считаться сдачей интересов крымских татар. Гульсум Халилова, Заман, АТР. На этом у меня все. Далее я передаю слово своему коллеге Эскендеру Меметову. Мне остается только пожелать вам всего самого наилучшего и только хороших новостей. Увидимся в следующем году. Вітаю вас! Ми продовжуємо підсумковий випуск «Заман». Я розповім про те, чи зробила щось Україна для повернення Криму цього року. 2 постанови Верховної Ради та 40 мільйонів гривень, закладених у бюджеті на наступний рік для Меджлісу. Це все, на що за рік спромоглася українська влада для кримських татар. У липні заговорили ще й про національну автономію, однак далі розмов та обіцянок справа не зрушила. Підсумки року, що минає, у сюжеті кореспондентів АТР. У 2015-му про кримських татар у Верховній Раді України вперше заговорили 15 травня. Тоді депутат від Народного фронту Андрій Тетерук запропонував депутатам присвоїти аеропорту Сімферополь ім'я Амедхана Султана, кримського татарина, військового льотчика, двічі героя Радянського Союзу. Перейменування аеропорту створить нові серйозні проблеми для держави-окупанта. І тому що півостров Російської Федерації після перейменування
у всіх міжнародних документах при здійсненні авіарейсів повинні будуть містити саме нову заяву. І ставиться на голосування проект постанови про присвоєння імені Ахмед-Хана Султана міжнародному аеропорту Сімферополь. Підходимо до робочих місць і голосуємо за основу і в цілому. Будь ласка, підтримайте. Ім'я героя головні повітряні ворота Криму отримали тільки через рік після втрати Україною контролю над півостровом. За проголосувало 240 депутатів. Дякую. А це вже 2 місяці по тому. 16 липня Верховна Рада проголосувала за внесення змін в Конституцію по децентралізації. Тоді ж, під час свого виступу, президент Петро Порошенко пропонує закріпити в Конституції положення про національну автономію кримськотатарського народу в Криму. На подальших етапах своєї роботи я прошу Конституційну комісію дослухатись до лідерів кримськотатарського народу і передбачити, що Автономна Республіка Крим як невід'ємна складова частина України є національно-територіальним утворенням, через яке кримськотатарський народ реалізує своє право на самовизначення. Тоді внести ці поправки в Конституцію було нереально, бо законопроект про децентралізацію, де мало бути це прописано, депутати вже проголосували. Документ вже був в суді, і сам президент підганяв швидше ухвалити зміни по Донбасу. Віце-спікер парламенту Оксана Сироїд запевняла, підтримати зміни про статус кримських татар вона і її фракція готові. Щоб їх розробити та узгодити, потрібно було щонайменше півроку. Проблема кримських татар і відображення їхнього статусу у Конституції, вона залишилася поза увагою через те, що пріоритети політичні, на жаль, були зовсім інші. То якраз треба було говорити про особливий статус кримських татар, а не особливий статус окремих районів Донецької та Луганської областей. Це те середовище, яке потребує особливого статусу. Це середовище, це ті люди, які потребують особливого захисту сьогодні. Голова Меджлісу, член Конституційної комісії Рефат Чубаров тоді розказував, разом з юристами готує свої пропозиції. Документ мав бути готовий у вересні. Ми намагатимемося вписати ці норми таким чином, щоб перше, щоб кримські татари, як корінний народ, вони затвердилися в тому, що Україна дійсно рахується з їх правом і дійсно правовий статус Криму буде змінений після деокупації Криму. На Всесвітньому конгресі кримських татар, який у серпні проходив в Анкарі, про наміри надати автономію кримським татарам переконував і міністр закордонних справ Павло Клімкін. В этом есть не просто политический контекст, в этом есть историческая справедливость для крымских татар, которые должны быть хозяевами своей земли, быть тем, кто определяет судьбу Крыма. Але відтоді до питання автономії більше не поверталися. Про кримських татар знову заговорили 12 листопада. Верховна Рада тоді прийняла постанову про геноцид кримських татар. Bizim kardeşlerimiz Kırım Tatarlar oldu. Kırım Tatarlar onun çokusu. Maydanha köl tuttu. Putin ve onun Rusya imperiyasını yanıdan kaktarmak enen bağlı hasta isteklerini beraberlikte ettirmez. Слава Україні! За проголосували 245 депутатів, ні одного голосу проти. За всі фракції та більшість позафракційних. З опозиційного блоку кримських татар підтримав лише один депутат. Всі інші не голосували. У постанові також назвали теперішню політику Росії на півострові свідомим етноцидом кримських татар. Тому цей перший крок скоріше звернення до інших країн з проханням і вимогою побачити проблеми кримсько-татарського народу, відновити справедливість. І це маленький народ, і ми не вправі закривати на це очі. Це народ, який живе разом з нами на українській землі, але в той же самий час на своїй власній землі. І ми закривали на це очі весь час нашої незалежності, зараз маємо результати. Під кінець року, 25 грудня, коли ухвалювали бюджет на наступний рік, прем'єр Яценюк повідомив, кримських татар підтримають фінансово. На потреби Меджлісу заклали 40 мільйонів гривень. До бюджету було включено 40 мільйонів гривень на фінансування і допомогу діяльності Меджлісу кримсько-татарського народу. Що стосується діяльності компанії АТР, то в бюджеті Держкомтелерадіо передбачені відповідні кошти, і ми будемо закуповувати відповідні телевізійні програми в каналу АТР.
Та не все, навіть той мінімум по Криму, що запланували, зробили. На кінець року залишився неприйнятим закон про скасування вільної економічної зони Крим. Його Верховна Рада України мала розглянути 10 грудня. Однак до законопроекту депутати тоді так і не дійшли. Не потрапив до сесійної зали і законопроект Оксани Сироїд, який забороняє постачання енергоресурсів до окупованих територій. З окупованими територіями треба поводитися згідно міжнародних стандартів. Ізольовувати і хай живуть самі, як знають. Адже вони їх окуповували з метою, а тепер окупувати, а тепер використовувати ресурс держави, від якої це забрано, є абсолютно цинічно і нечесно. Я знаю точно, что подобные решения без вывода Совета национальной безопасности приниматься не могут. То есть должен быть вывод Совета национальной безопасности и обороны, потому что депутаты должны компетентно принимать эти решения, взвешенно, все за и все против. Если хотите лично мое мнение, я за принятие этого решения, но имейте в виду, что все решения, особенно в парламенте, они всегда должны приниматься взвешенно, плюс ко всему с просчетами экономических потерь для Украины, потому что это, по сути, вопрос национальной безопасности и обороны страны. Я просто не знаю, чи встигнуть. Я знаю, що дуже багато важливих законопроєктів, а це, безумовно, важливий законопроєкт, можуть бути не проголосовані через бюджет. Незакритим залишилося і питання договору про постачання електроенергії з України в Крим, який діє до 1 січня 2016 року. Якщо вот это соглашение о взаимных поставках электроэнергии не будет загодя объявлено российской стороне, что она там прерывается, то она автоматически пролонгируется. Но пролонгировать вот это соглашение в нынешнем виде – это просто преступно. Мы говорили о том, что можно заключить новое соглашение, но там должно быть четко указано, что электроэнергия поставляется из материковой части Украины в автономную республику Крым, в скобках Украина, временно оккупированной Российской Федерацией. Если Россия согласится на такой термин, можно уже дальше говорить об условиях. Якщо ми не встигнемо прийняти цей закон, а я дуже прошу, щоб комітети попрацювали і ми його встигли прийняти до кінця цього місяця. Отже, працюємо всі для того, щоб до 1 січня вирішити всі ці питання і максимально удорожчити Росії, окупантам утримання Криму. Але після бюджету депутати вирішили трохи перепочити. 25 грудня парламент останній раз в цьому році провів своє засідання. Наступне заплановане аж на 26 січня 2016-го. Наталка Калінка, Ельдар Тарахташ, Іслям Пінка, Ельдар Ісматов, Асан Амінов, Заман, АТР. Варто чи ні? Чи хочуть українці бачити Крим у складі своєї країни? Ми дізнавалися у киян та гостей столиці, як вертати півострів. Кримсько-татарський народ – це український народ, і це Україна. Крым я бы не возвращала, потому что их не переделаешь. Зачем нам предатели нужны? Ну, на мою думку, він не вернеться. Ну, я думаю, що треба вертати, але ж дуже багато всього. Швидко це не відбудеться. Я думаю, якщо наша влада запрацює як треба, значить тут буквально півроку і всі повернуться. Згадай, що є Україна і повернуться додому. 31.12 загадываем все желания Крым вернуть, Донец вернуть, все вернуть и жить счастливо. Ну, потому что без него не то, все за Крым, все привыкли с ним. Так вот, без Крыма никак. Желательно быстрее, а там посмотрим. Удачи, конечно, ему. Как только Россия начнет разваливаться, так мы вернем Крым. Хто дав, хай той забере. Я думаю, что долго это будет. Долго? Да, пока Путин будет у власти, ничего не получится. Тому що Крим – це Україна. Тут мова не йде про швидкість, мова йде про поступову роботу, тяжку, важку. Але в цьому напрямку треба працювати. Треба доводити всім, що це наша земля. Я как француз говорю, что обязательно нужно, чтобы Крым вернулась. Крым – это часть Украины. Украинское государство и Европа, США все вместе должны сделать, чтобы и Крым вернулась. Нужно давление. Ну, я думаю, что не так скоро, но думаю, что в течение 5-10 лет, когда там меняется власть, Крым сможет вернуться к Украине. Ну, я сомневаюсь, что Украина в ближайшее время справится сама и фактически вернет. Возможно, что лет через 15-20 какими-то общими усилиями, если нам повезет и Россия
не будет в том составе, в котором сейчас, и тогда, возможно, с юридической какой-то помощью, с европейской, мы сами, возможно, как-то вернем. Я думаю, это Украина, поэтому как, я не знаю, как можно вообще об этом говорить. Это Украина, она будет всегда Украиной, я так думаю. Я думаю, все должны что-то делать для этого. Каждый из нас, вы, я и все остальные. Полуостров так, как бы, можно сказать, легко отдали, то вернуть нету возможности, в принципе. Крым должен быть, я считаю, в составе Украины, так как было, как Каталония там в той же Испании. Вот так должно быть. Они типа как бы с нами, но они там отдельно в свои порядки. Я считаю, так должно быть. То есть вы за крымско-татарскую автономию? Да. Но у меня дядя живет в Ялте, он сам с Ялты, но сейчас по политическим убеждениям находится на Западной Украине. Я думаю, это должно через Европейский суд, через Международный суд, должны примениться санкции к России определенные. И в ходе судебного расследования, это не скоро будет, я думаю, это лет 10 на это понадобится, на судебные тяжбы эти все. И думаю, в течение этого времени, я думаю, Крым вернется в Украину. Это все равно будет так, потому что за нами правда. Я склоняюсь к тому, что этим должно заниматься наше правительство. И в свое время они упустили момент, когда могли предотвратить то, что сейчас происходит. Но и как бы не только правительство. Правительство должны поддерживать и люди, и наш народ. Это может произойти как и через год, так и лет через 20. Хотелось бы побыстрее. Лично я просто с Севастополя, поэтому, да, мне приятно получить этот вопрос. И, соответственно, так как мои родители остались там, то мне было бы интереснее и удобнее, если бы Крым вернулся в состав Украины. Я не думаю, что это произойдет скоро, если и произойдет, это не будет какой-то прям простой возврат, потому что Крым сам по себе это не институт одной административной единицы. Есть Крым, а есть некоторые города, такие как Севастополь. Просто я знаю, что Севастополь действительно имеет свою специфику. Вот. И тут уже как бы доктор у них иди, это две структурные единицы. Они, кстати, даже у нас в украинской конституции были прописаны отдельно. Поэтому тут нужно рассматривать отдельно возврат Крыма, отдельно возврат Севастополя. То есть если возврат Крыма еще как-то возможен, там, в части Симферополя, Ялтинского региона, ЮБК, то что касается Севастополя, это будет непросто, потому что там действительно настроения такие, что они готовы терпеть все. Там отключение всех коммунальных, в общем, все реально. И если кто-то пришел, у тебя что-то забрал, то придет кто-то, кто заберет у того. Вот. И я не желаю, вся сила наша и победа наша в любви. Нет больше силы, чем любовь. Агрессию, зло, это все можно победить добром. То есть это духовные закони. На цьому ми не закінчуємо. Я передаю слово колезі Шевкету Наматулаєву. В наступному році бажаю вам наснаги та міцного здоров'я. Будьте з нами. Эфирімізді девам етеміз. Нәтиже yayınımızның соңғы қысымында Қырым ве бүтін дүнияны сарсқан хабер. 10 ел девамында дүнияда бірінші Қырым-татар телеканалы АТР ве Мейдан радиосы ОССР жеве діңлежілерінен болынды. 4 ел евелсі АТР телеканалында деңішмелер yüz берді. Біз 24 саат девамында чалышы башладық. АТР мұхберлері тарафындан азырланған хаберлер уч Қырым-татар, Украин ве рус тілерінде чықы башлады. Қырым-татар тілінде шоу-программалар азырланды, кинофильм ве мультфильмлер терджеме етілді. JFK берген мәліметқа көре АТР телеканалы бір елда Қырым ярмадасындаки эксериет серджілерінің диққатыны өзіне желп етті. Қырымны запт еткен басқачы девлет бойсунмаған телеканалының ішіні Қырымда тоқтатты. Мартның 31-ден апрелінің 1-іне кечер гежесі АТР телеканалы үшін фаджиалы геже олды. О жанлы яйында о серджілерінен сағылықлашты. Наш народ пережил Сталина. Неужели не переживет нынешние проблемы? Переживет. И выживет. Бу телеканалның тарихи ватанларында çalışkan соңғы сәнелері еді. Көз яшлар ве eycan, sonra қара экран ве сесізлік.
Атернен бирабер ләле бала телеканалы, лидер Вемейдан радиостанциялары да өз ішіні тоқтатмаға мәжбүр болды. Олар бір медиа холдингны тешкил етеді. 2014 сенесінің белі вақайлардан sonra Қырым татарлар өз қансыз давасыз акцияларны кенеде кечіріп башладылар. Бұл сефер өз каналны қорчаламақ үшін. Атернен турасын, атернен ойнамыз, атернен осеміз, атернен яшаймыз. Атер бізге таянч, үрігімізге куванч, атер бізге керек, овур бізге бір өрнек. Киевде атернге қол тұту факциялары бөле кешкен еді. Геншлер тамға шекленде тұрдылар, ағызларына скотч yapıştырдылар, елерінде есе плакатлар тұттылар. Я очень хотела бы, чтобы остался канал АТР в Крыму, потому что мы, крымские татары, очень долго хотели, чтобы у нас был настоящий свой канал со своими передачами, со своими музыкальными передачами, политическими, развлекательными и так далее. Ведь сколько есть прекрасного кино на АТР, сколько есть прекрасной музыки. Почему сейчас крымские власти рассматривают его только исключительно как оппозиционный канал? Ведь в нем есть гораздо больше, чем политика. В нем есть то, что мы так долго сохраняли и к чему мы шли. Мы — это крымские татары. Амма Русия кеметі өз қорқыту факцияларына тоқтатмады. Каналға қол тұтмақ үшін 2 Қырым татар студент қызы ролик шығарды. Оларны әлбетте полиция яқылады. Ишғалчы акимиет бұл балаларны 10 000 рублейге жазаландырды. Нас всех отвезли в отделение полиции, где продержали 3 с лишним часа. Нам не были провозглашены наши права, на нас оказывали психологическое давление, и, в общем-то, действия правоохранительных органов, на мой взгляд, на мой счет, являются незаконными. Я считаю, что это кощунство над правами человека. Атернге қол тұту факциялары дүния бойынша кечірділер. Америкадаки Қырым татар диаспорасы украинлерінен бирабер Нью-Йорктаки Русияның элчілігі оғынды пикет кечірді. Чешет милетлерінің векілері Москваға екене Қырым татар АТР телеканалыны қапатмамаға рича етті. Don't kill ATR. Don't close ATR. Don't close ATR. Don't close ATR, please. Амма бұл işgalчилерні тоқтатмады. Телеканалны қапаттылар. Бұндан evvel 2 ай девамында Тақиқат комитеті ve ФСБ хадимлері тентулерні кечірі. Олар 6-7 саат девам ете, более етіп телеканалның işini бозалар. Сейчас вы видите на территории телеканала АТР порядка 40 человек, которые... Сейчас я даю интервью чуть попозже. Давайте у вас там ваш директор уже, по-моему, вызывал. Я даю интервью. Это мое право. Нет, вопросов нет. Это мое право. Дайте. Директор попросил вас подойти. Какой директор? Я сама генеральный директор. Я генеральный директор. Отойдите, пожалуйста. Басқычылар бұнда тоқтамады, өз әрекетлерінде файлы көстермеге девам етті. Чоққа бармадан олар АТР телеканалының қапатқан сон, хадимлерінің евлерінде де тінтулерін кечірді. Олардың компанияның елбасшысы Ильзара Ислямованың евіне келді. Редакция бинасының незарет хадимлері қаршылап алды ве кімсеге кірмеге чықмаға изін бермеді. Сабасына танда есе силялы онларнен аскерлер белі журналист Лиля Буджурованың евіне бастырып кірді. Тінтув тахминен 5 саат этрafında devam etti. Davetsiz musafirler dereden bilgisayar, disk ve telefon alıp gitti. Адвокат не был допущен в помещение, где находился следователь. Бешкери АТР елбашылары телеканалны регистрациядан кечірмеге тырышты. Амма Роскомнадзор бүтін мұрачатларны рет етті. АТР сайбы телеканалның қытаға көчірмеге қарар ала. О Киевде өз яйынларынан қайрадан чыға. В молчаливом согласии государства делали деньги на Крым. Хадимлердің бір қысымы Қырымда қала, дикері Киевге көчі. Мұнда çalışmaq үшін Ленур Ислямов 2 бинаны кері қала. Қырымдан видеоархивныңды кечірер. Толық шекілінде çalışmaq үшін хадимлерні ішке ала. Я таких людей подбирал, как бриллианты. Каждый человек у нас как бриллиант. И поэтому мы и получили такую поддержку среди народа, потому что у нас это каждый человек сверкал тем светом, который был у него изнутри. То есть он не создавал какую-то игру актера какую-то, а именно жил на телеканале тем, чем он себя чувствовал.
ATR'nın yanı çıkışı musulmanlarının mukaddes Ramadan ayının iyulunun 17'sinde akşam başlana. Onun beraber Lale Bala teлеканалы da çıka. İşgal olunğan Kırım yayınlarını tek Sputnik ve internet vasıtasıyla görebilirler. И это главная новость. Selam алейкум. Эфирде Zaman. En aktual Kırım, Ukrayna ve dünya haberleri bizim yayınımızda. Kırım'da olğanı kıbı Kiev'de de Zaman uç Kırım Tatar, Ukrayn ve Rus tillerinde çıka. Gulnara Bikirovanın tarih sedası ve Elzara Batalova'nın acı biber programmalarını görmek mümkün. Ama bazı programmalar Kiev'ge koçup olamay. Gravitatsiya Slili Budjurovay, Aleksa Gayvaronski'nin Kırım boyunca seyahat ve Sabah RT programmaları efirge çıkmaz. Kiev'de yanı programmalar efirge çıkı başladı. Kırım meselesi, Nam Krish News, Гражданлык блокадасы. Страна за 2 года не знала. То, что вы молодцы, это однозначно. Нас поддерживают, конечно. Если бы нас не поддерживали, мы бы здесь не продержались бы столько времени. Вся Украина поддерживает, весь мир поддерживает, весь Крым нас поддерживает. Kırım'da kalğan jurnalistler öz müstakil production studiyasını açalır. Onlar bala programmalarını ve vesikalı filmler üstünde çalışalır. Той колектив, який залишився в Криму, не має відношення до відкриття цих передач. Ama siyasetsiz programmalar sabık ATR xadimlerini qorchalamadı. Olarga qarşı tintuvlar devam etti. FSB xadimleri Krimski reporter sikl programmalarının muallifi Roman Spiridonov'nun evine keldi. Hatta ana babasının evinde tintuvlar keçi. Tintuv ATR telekanalının sahibi Lenur Islamov'a qarşı açılgan jinayi iş boyunca başlangan. Olar silah, narkotik ve yasak etilgen edebiyatını qıdıralar. Пришли рано утром, в 7 утра, были предельно вежливы, даже с бахилами. Сказали, что пришли искать оружие, наркотики, запрещенную литературу. İşgal hakimiyeti Kırım'da kalğan jurnalistleri o güne adım attı. Sergey Aksyonov tatlı ses bala yarışının finalına keldi. Lale'ge lisenziya bereceğinde yaşandırdı ama onun sahibi Lenur Islamov brendke öz haklarını bildirdi. Böyle etip Kiev'ge Lale ve 15 dakika sayt koçi. Böylelikle keçiyatkan yıl bütünle telekanalının yok edilüvenen yekunlendi. Xadimlerinin ekseriyeti Kiev'ge koçtu. Bir kısmı ise Kırım'da işsiz kaldı. Yanı yıldan başlap ise kanalda yanı programmalar çıkması belgileniyor. Bu Gulnar Abdullah'ın Altın Devir ve Kırım Tatar halk tarihine bağışlanacak programma. Этноним «крымские татары» окончательно остался за народом, населявшим полуостров. Эльвина Сидбулаева, Эльдар Исматов ve Hasan Eminov. Zaman ATR. Yangi yıl arifesinde Ukraynalar Kırım tatarlarga öz destegini gösterip tezca işgalden azat olmağa ve akları için kureshten vazgeçmemege çağırdılar. В новом году пожелал бы, чтобы закончилась вот эта путинская война и был мир, ну, хотя бы в Европе точно. Вони були такими ж дружними, щоб вони добивалися так же справедливості, як вони зараз це роблять. І щоб їхні мрії збулися, тому що там їхня частина землі, я думаю, що не можна їх звідти просто так. Це їхня земля і українська теж. Щоб ми всі були разом, і тоді буде все гаразд. Благополуччя, розвиття, без війни, щоб Крим вернули, щоб крымско-татарский народ был счастливым в Крыму. Ну, мир, да, и процветание, и дружески жить со своими соседами. И, конечно, как быстрее в Европу. Не сдаваться, несмотря ни на что, отстаивать свои права и смотреть в будущее с только хорошими какими-то настроениями. Мира, счастья и любви, всеобщей человеческой любви. Чтобы не было зла. Я думаю, духовитый народ, мира, чтобы было, спокойствие, чтобы было. И они, то, что они хотят остаться в состав Украины, и чтобы у них была свобода, автономия, свобода, чтобы была. Цивилизованно все было. Было, да, только лучше, процветание всем, хороших настроений, в принципе, улыбок и позитива. Пожелать им всего самого, конечно, наилучшего, чтобы у них все было хорошо. И чтобы они были в той стране, в которой они должны быть, в Украине. Я бы хотела, чтобы они не отчаивались, чтобы прежде всего мысли были позитивные, чтобы им постоянно сопутствовала удача, и чтобы они побыстрее вернулись к нам. Счастья, здоровья,
семейного благополучия, всем, чтобы все были счастливы, здоровы и все. 2015 сенесінің адеселеріні заман программасының мұхберлері бойлек орды. Тақымымыз татилге кетмей кележек сене енді январының 4-інде көрішеріміз. Сілерге ей кефлер тілейміз, кележек ел епіміз үшін муафақиетлі олсын. Бұтын арзыларымыз керчеклешсін, көрішкен жек.